Коли якої неодноразово ламалися списи і в приватних розмовах, і в кінолітературних творах, із приводу якої жодного разу не дійшли і впевнена, не дійдуть остаточної згоди. Аж скільки людей, стільки думок до того ж, самі жінки, керівники, іноді все життя балансують. Між природним талантом керувати і природним бажанням бути слабкою жінкою. Хоча героїня нашої наступної програми, герої нашого часу, вважає, що при великому бажанні і розумі жінці все ж таки вдається бути одночасно у двох іпостасях, про те, що до себе не впевнена, часто густо каже жінка, керівник перемагала. жіна руководитель, Это... э, э, мужчина же хоче бути сильні. понимаете у меня очень скромный опыт семейной жизни и мне трудно по моему опыту сказать как это должно быть но по моему разумению как я считаю то между мужем и женой должны быть прежде всего дружеские отношения вот они любовь это такое. По молодости оно, наверное, как-то по одному проявляется, там в зрелом возрасте по-другому, но если нет уважения и какого-то взаимопонимания, то как бы трудно, мне кажется, строить семейные отношения. А что касается командовать, то я думаю, что многие женщины сегодняшние э, в этом проигрывают, потому что они как бы смотрят на... Э, Сериалов, там, где женщины бизнес-леди, там, всякие вот mm это -hmm. вот, добились какого-то успеха в жизни, они командуют, они руководят и переносят эти отношения в семью. Это неправильно, я считаю. Вам удалось этого избежать? Нет. Нет. Я думаю, что нет. То есть тоже довелось командовать? Я по натуре, понимаете, я думаю, что это может быть и недостаток для женщины, но я по натуре лидер. Я так себя угу. ощущаю и это неправильно это мне кажется это не должно быть в семейных отношениях но ну, если на бытовом уровне конечно то это не всегда положительный опыт потому что Привычка руководить она или командовать, скажем так, она даже сказывается лично у меня в отношениях с друзьями, потому что я бывает, я за собой замечаю, что я как бы стараюсь именно взять свою точку зрения. Тебе лично, да, можно подсказывать, но я иногда чувствую, что я не подсказываю, а как бы командую это тоже плохо, А и как бы а как вы отличаете вот это подсказываю и ну, командую, я чувствую, что не подсказываю команду или это ну друзья вот... говорят? нет, нет, это я сама чувствую, я потом анализирую, думаю, вот не надо было так говорить, вот это вот это было как бы ну, вот слишком уже настойчиво, это неправильно, должны быть как бы равное отношение, зависимости от того, там какую ты должность занимаешь, а твой товарищ может или подруга там меньшую должность или там ты считаешь, что это умнее или э, образованнее. Но как бы, ну, это сказывается. И я не думаю, что я всегда поступаю в этом плане правильно. Mm. Ну, я ничего не хочу плохого, но как бы уже выходит изнутри. Ну, друзья тебя. вам да. делают замещение вообще иногда по этому поводу. Нет, вы знаете, в чем мне в жизни повезло? Во многом мне не повезло в жизни, а именно в друзьях мне очень повезло. У меня уже десятилетия. Не годы, а десятилетия. Mm -hmm. Друзья одни и те же. И как бы новых я не хочу заводить. А их найти не Бог дал. И вот что они со мной сохранились очень многие годы. И я этим очень дорожу. Наталя Харакос – жінка яскрава, ініціативна, прямолінійна і дещо авторитарна. Сама Наталя Вікторівна, здається, в свій авторитаризм вірить не дуже та погоджується, усе життя вміла і любила керувати, а ще брала відповідальність на себе. І каже, що бути жінкою-керівником вона не втомилася і не втомиться ніколи. Значно важче було б в ролі підлеглої. Вы сказали, что в душе вы себя ощущаете лидером. То есть можно ли это понимать так, что руководителем не становятся, руководителями рождаются? Я думаю, да, мы уже немножко на этой теме касались, что научить хорошо руководить коллективом, я думаю, что это невозможно. Я думаю, это или дано, или не дано. И если бы у меня не было сильного характера и. и я не думаю, что мне бы пришлось в жизни легко, потому что люди же не знают, что им в жизни может выпасть, какая судьба, какие там события какие-то в жизни. А в жизни же много негатива, гораздо больше, чем хорошего. Ну, во всяком случае, я про себя говорю. И поэтому вот такие качества, если человек лидер, значит, у него сильный характер, я так думаю. Плохо это или хорошо, это уже другой вопрос. Конечно, это мне в жизни помогало, потому что я думаю, что если я чего-то добилась в жизни, то это потому, что я именно такая. И мне бы хуже было быть подчиненной. Вот от этого я бы уставала. Ну, как бы мне нужно чуть-чуть больше свободы. Вот от этого. А что меня гнетет сейчас? Uh -huh. а, что я как бы становлюсь старше, скажем так, мягче, и мне скоро надо будет уходить на пенсию, и вот это меня угнетает. А, ну, пусть не сегодня, завтра, пусть через год, но это все равно будет скоро, потому что время я как поняла, бы идет то есть очень наступит быстро. Да, да. А там ходить на работу или руководить, нет, меня это не гнетет. Часто доводиться чути, що керувати одне з найлегших занять в світі. Та, хоча за плечима Наталі Харакос, три вищі інститут культури, педагогічний за спеціальністю вчитель історії і економічний факультет інституту народного господарства, наша героїня впевнена, бути гарним керівником нелегко. легко. Ви той ідеальний руководитель, який наладив роботу так, що вона. при его присутствии будет выполняться, без него она будет выполняться. А вот нет какого-то такого, знаете, ну, маленькой жабки. Ну как же ж, меня нет, а все идет, все без меня продолжает. Ну, я не нет. думаю, что я идеальный руководитель, я не думаю, что это так. Я думаю, что я покновенный, ну, нормальный руководитель. И жабки нет. Я просто своим коллективом горжусь своими начальниками отдела. Они у меня очень профессиональные. И результаты, которые мы как бы достигаем, пусть это в каких-то цифровых выражениях или в реальном, там, что у нас нет жалоб практически на наш коллектив, вот, я ими горжусь. Но это была такая скрупулезная работа в их подборе. Да. Я, их, я их смотрела. Они все сначала были подчиненными, не, не были начальниками отдела. Я смотрела, как они работают, как они там выполняют какие-то свои профессиональные функции как они умеют в коллективе общаться с посетителями друг с другом, кто любит сплетничать, кто любит там как-то красоваться, кто умеет командовать, кто умеет писать, кто умеет считать и потом я их подбирала и я думаю что сейчас у меня вот среди начальников отделов э, работают такие люди, которым у меня практически нет претензий. Я их никогда ни за что не ругаю, Практически. Ну, бывают там какие-то мелочи, но что там насчет работы я их ругала, или насчет каких-то выполнения профессиональных обязанностей, или насчет дисциплины, или насчет там нарушения какой-то э, этики государственного служащего. Такого у меня никогда не было, и я знаю, что они никогда такого не сделают. Э, чтобы мне за что-то было стыдно, или я там хотела с ними поссориться, или что-то с ними. Я думаю, что у нас хорошие дружеские отношения. Ну вот как руководитель вы советовались только лишь с собой или кто-то еще был человек, чье мнение для вас было ценно и важно вот при подборе служащих, специалистов, начальников отдела? Нет, я не могу сказать, что это, что это как бы было мое единоличное решение. Но я придерживаюсь такой мысли, что все равно, как бы, чтобы отвести удар от, от своих подчиненных, если я неправильно выберу какую-то кандидатуру. Я как бы с ними советуюсь, но я, когда принимаю решение, я как бы говорю, что это мое решение. Или я не даю почувствовать им, что это мое решение. Чтобы если вдруг, не, не дай бог, какой-то будет негатив, чтобы он как бы меня коснулся, а не какого-то моего э, подчиненного другого человека. Я думаю, что каждый руководитель должен, прежде всего, э, у него должен быть какой-то талант разбираться в людях. И знать, что от кого можно потребовать. Есть люди, от которых ты будешь его ругать, там, например, что-то от него требовать, он никогда этого не сделает, потому что он, он по натуре вообще совсем другой человек. И надо знать, от кого что потребовать. Вот руководитель предприятия, любого, маленького или большого, я считаю, должен быть хорошим менеджером. Для этого можно почитать, конечно, какую-то литературу Корнеги, или там есть известные экономисты, которые э, рассказывают, как нужно управлять коллективом. Я, это, я читала такие книги. Вот. Но все равно этому не научишь, мне кажется. Можно это теоретически знать, а как бы если ты тебе в натуре твое не свойственно, твое, если ты по натуре человек такой, там, например, там какой-то вспыльчивый или очень корыстный или очень там зависимый, чужого мнения, или, мнение, или поверхностный, да, да вот, это, этому не научишься. Это я его уже говорила про это. И это или есть человек, или нет. Я не знаю, какой я руководитель, как меня там оценивает мои подчиненные. Но мне кажется, что со многими из них у меня, можно сказать, даже в чем-то и дружеские отношения. Несмотря на дружеские отношения. Что сложнее, поощрять или э, взыскивать с э, работника? Я думаю, что поощрять. Когда ты человека поощряешь, <coughs> то невольно другие люди, э, которым ничего не досталось, как бы никакой там грамоты или приз никакой не, они не получили. Я думаю, они начинают думать, что я к ним уже отношусь, или я там чего-то недооценила, поэтому, когда у меня стоит вопрос, там, допустим, распределения премий или там каких-то, ну, там денежных там, ну, Грамот, грамма не важно, там, неважно, да, да каких-то поощрений. Если у меня есть возможность, я хочу дать всем, а если у меня нет возможности, я, например, уже премию, проценты я назнач, назначаю себе и своим э, подчиненным одинаково. У меня нет такого, что я получил 100%, а не 20%, или кто-то получил 60%, а не 40%. Я считаю, что если коллектив достигает каких-то успехов, э, каких-то хороших результатов, показателей, пусть этот человек самый маленькую должен занимать, но он все равно внес свой вклад. Вот по поводу лидеров вообще вы как к ним относитесь? То есть если вы видите, что человек реально ведущий специалист, это для него означает что? Ну, может быть, что я ему поручаю что-то более серьезное. Но все равно, как бы я есть, даже их не выделяю, все равно как бы в коллективе всегда видно, как бы кто более компетентный, кто больше над собой работает, кто как бы какие-то знания больше применяет, кто умеет себя показать, оно видно. Но я все равно, поскольку у нас коллектив ну, не так маленький, не такой большой, но стараюсь этому как бы на этом не акцентировать внимание. Я их могу наедине, он придет ко мне там этот. Я могу похвалить и сказать, что я его люблю, вот я ценю, но публично я это не делаю. Может, это неправильно, не знаю, но я и ругаю всегда людей наедине. Я не люблю публичные вот эти вот разборки. Если я хочу сделать замечание человеку, я его всегда вызываю в кабинет и стараюсь ему сделать это не публично. А публично я не люблю разборок. отношения двух людей – это труд. Угу. Нужно все подвергать сомнению. Вот, ты ни, как бы ты ни поступил, ты, если ты чувствуешь, ну, вот, что-то такое там, где-то тебя ложит какой-то э, червячок, то нужно проанализировать и как бы стараться, ну, что-то исправить. И вот я вообще считаю, что дружба или служебные взаимоотношения, или взаимоотношения начальник-подчиненный – это труд. По крупицях, набираючись досвіду, підбираючи колектив, вибудовуючи роботу центру, Наталя Каракос не ставила собі амбітних цілей. Проте успіху досягла. Центр серед найкращих в області. Нещодавно вона стала переможницею конкурсу Гордість міста 2014 року в номінації Кращий керівник установи організації чим з певненістю може пишатись вообще никаких ну, не було. Никогда по роду моей деятельности. У меня был тяжелый период жизни, когда, мы, когда я была директором, мы, мы строили этот центр занятости. Очень тяжелый, потому что это все было на нервах, на, на, на моих слезах. Было тяжело. И, и, и тяжелые были времена и с областным руководством, потому что тогда это было новое, эти деньги, ну, это, понятно, mm -hmm. эти все кашторысы. Списание материала и все. Но тем не менее я горжусь тем, что все-таки мы сидим сегодня с вами. И мы работаем в прекрасном здании. Я думаю, что оно одно из лучших в нашем городе. Красиво. Это старинный особняк. И мы постарались как бы его сохранить. Его, ну, как бы первоначальный да. вид. А так, вот это, ну, это такое чисто рабочее. А так взысканий у меня, у меня никаких не было никогда. И жалоб, в принципе, на меня тоже не было. Как ну, так? Угу. <смех> <смех> не знаю. <laughs> ну, как-то не было. Поощряли. -по -по У меня есть грамоты от министерства нашего, от обл. даже администрации. Вот, как депутат, я же депутат, как депутата меня награждала наша <laughs> рада. Но дело в том, что я очень спокойно отношусь к этим грамотам, и я считаю, что как бы они ни о чем не говорят. Бывает, награждают людей, вообще как бы не очень достойных, с моей точки зрения. Так что я очень спокойно отношусь к этим наградам. Mm -hmm. Ну, такой наградили, То есть, да и наградили. не вырастают за спину? А, абсолютно нет. Тем более всегда дают обычно, там, например, десятилетию службы там, или там, 15-летию службы. Ну, кого-то там наградить. Ну, а что? Ну, давайте наградим Коростен на следующий раз. Давайте наградим Бердичеву. Я очень спокойно к этому отношусь. Мне это никогда и не радует. А если меня не наградят, меня абсолютно не, ну, как бы, и не огорчает. Не наградили, да и не наградили. Это такое. Ну Это какая награда кустой. для вас действительно была бы ценной, вот, если помечтать. Помечтать, если о чем? Угу. Для меня самое хорошее в жизни. Вообще то, что да. есть. Это первая моя семья и самая большая мне награда, чтобы они никто не болели. А вторая моя награда, чтобы те друзья, которые у меня есть, чтобы они мне еще были многие годы вместе со мной. И чтобы они тоже не болели. Вот это мне самая большая награда в жизни. А таких каких-то материальных там наград, мне не надо. Мне это не нужно. Я считаю, что это все пустое. И которое ничего в жизни не значит. А вы бы хотели, чтобы безработицы, вообще безработных, ну, не только в нашем городе, вообще, наверное, в стране. Ну, хотя бы в нашем городе. Просто завтра не было. Вот не стало завтра. Ну, в идеале я бы хотела такое. Но дело в том, что это никогда не будет. Никогда не будет этого. Потому что даже в высокоразвитых странах, которые мы считаем, допустим, там Америка, там еще какие. Сейчас они не очень высокоразвитые связи с этим кризисом мировым, который и, и Россия, и Франция, ну, и. Сравнению... С... С Официальный уровень безработицы в этих странах много выше, чем у нас. Официальный, потому что у нас неправильно считается уровень безработицы. У нас считается официальная безработица, люди, которые стоят на учете в центрах занятости, а там совсем другие подходы. Там считают не только тех, кто стоит на биржах труда, а там международная организация труда оно совсем по-другому считает. И там безработица намного выше по процентам, чем у нас, во многих странах. И безработные будут всегда, потому что когда я становилась, пришла в центр занятости, это был 92-й год. У нас был один безработный первый в центре занятости. Он был кандидат наук. Вот, вот он у нас один был. А сейчас у нас их там полторы тысячи. Життя доля це ланцюжок подій, рішень, якими іноді пишаєшся, про які шкодуєш. І не завжди життя складається так, як планував. Я в житті зробила дуже багато ошибок, як і всі люди. І... А многіх з них зажалюю. Ну, життя такова, знаєте, ми завжди зажалюємо заднім умом, а потім, коли хочеш щось правити, вже неможливо. Ну, знаете, я всегда мечтала жить в большом городе. Именно в Киеве, в молодости. Вы знаете, когда я закончила школу, у меня были планы в жизненные совсем другие. Я всегда хотела жить, я же говорю, в большом городе и заниматься совсем другим. Но жизненные обстоятельства... А совсем другим это чем? Я хотела заниматься вот культурой, я всегда любила кино, театр. Может быть, я бы пошла по что-нибудь, что по этой связи, не в артисткой быть, а может быть, каким-то театральным критиком, что-то такое вот с этим связано. Я же институт закончила культуры, и меня это всегда привлекало. Ну, так же и сложилось, что я попала в город, и я ни в коем мере об этом не жалею, потому что я здесь встретила очень много хороших людей. И как бы к старости лучше жить в маленьком городе, чем в большом. Я уже себе ну, жизни в другом городе не представляю. Хотя сразу меня это очень угнетало, что я сюда приехала жить. Ну, как бы... Из-за того, что я хотела жить в Киеве, всегда, только в Вы Киеве. Вы хотели большого города А сейчас, я думаю, что я тогда поступила правильно. Сторонний погляд на життя нашей героини выхоплюя лишень, легкость, з якою вона долала щабель за щаблем. Здається, й в усьому іншому їй поталонило неймовірно. Мені ще дуже багато допомог мій папа в житті, тому що він був достатньо чоловік умний. Його багато в місті знали, уважали. І как бы, моя фамілія і э, його э, авторитет відкривали мені багато двері. І э, э, я йому дуже за це благодарна. І він не тому, що він був якимось там бизнесменом крутым, у него было много денег, он был просто умный порядочный человек его очень многие в городе знали и знают и уважали и как бы уважение к нему проецировалось, проецировалось на меня и э, это для меня было очень важно в жизни и когда он жив, жил, жил, жил был э, то он как бы опорой моей такой был в жизни э, как, как бы авторитет папы мне очень много помог в жизни, потому что говорю, ко мне относились во многом поначалу, благодаря тому, что знали его, многие люди. Ну а в жизни вашей авторитет это папа же? Или... Конечно. И моя мама умерла очень давно. Я за ней больше скучаю. Но я с ней ну, как бы не успела много пообщаться, потому что когда она заболела, мне было. 22 года, по-моему, и, ну, как бы у меня не хватило времени э, с ней пообщаться, потому что пока То есть я по взрослому была... как-то да, оценить, ее... оценить ее как женщину, как человека, я ее воспринимаю как ребенок фактически. Mm -hmm. А с, с папой я жила уже как бы во взрослом возрасте, и поэтому как бы за мамой я больше скучаю, потому что скучаю за тем, чего я не узнала в жизни. Вот зачем. А папа, мы с ним много беседовали, он был очень умный, начитанный человек очень умный. Ну, он тоже как бы не очень много прожил, всего 68 лет. <music> у нас есть и была очень хорошая семья. Мама моя, папа. И мне было очень мало лет, когда моя мама тяжело заболела, и мне нужно было за ней ухаживать. А папа у меня был Руководителем, он директором завода, у него особого времени не было на это, хотя он очень такой тоже очень преданный нашей семье человек. И мне приходилось ухаживать за мамой. Это очень тяжелый труд, ухаживать за больным человеком. Потом за папой. И это как бы э, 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 это ответственность, потому что нужно было принимать какие-то решения. У меня есть ответственность за мою семью, за моих племянников, за мою сестру. Э, для меня самое страшное, это когда э, кто-то болеет. Или мои родственники, или мои друзья. племянники на меня тетя и многие не внуки говорят. Мне говорят нет они на меня говорят наташа да ну я вам хочу сказать что это очень большое счастье потому что мы с моей сестрой с ее семьей мы очень дружны это как бы знают все они эти дети все как бы выросли у меня вот и мы очень дружим и я не считаю что я их старше мы как бы на равных мы всегда с ними они всегда со мной советуются я с ними советуюсь там у меня вот есть племяшка так она и мне советует какие лекарства там надо пить или там какие что там нужно одевать, что там делать и я рада, что мы с ними дружим. Ну, то есть они не воспринимают вас э, как э, такой мега-авторитет. То есть у вас паритетные такие отношения. Да, у нас паритетные? Они, они на, э, ну, меня как свою тетку или там, бабушку не рассматривают. Мне это радует. Вона не уявляє себе на пенсії, понад усе любить подорожувати і мріє навчитись їздити на мотоциклі. І якщо чесно, то мене навіть не здивує, якщо я побачу пані Наталю у джинсах і шкіряній курці верхі на байки, десь на кордоні між Турцією і Грецією в районі Гейського моря поблизу Енези. Швидше мене здивує, як я сама там опинилась. Не обтяжена мріями про матеріальне і турботою про накопичене, роздумами про вік і сумнівами. Здається, наша героїня не бачить неможливого в тому, до чого прагне серце. Загадкова жінка-керівник мало чим відрізняється від звичайної жінки. Хіба що характеру наймісніший виклики долі вона сприймає так, як належить сильній статі. Чи добре, коли жінка керівник? Питання риторичне, що ж стосується героїні нашої програми Наталі Харакос, впевнені добре. І не з огляду на гендерне питання. Просто добре, коли керівник це вдумлива, розумна, толерантна людина, якою можуть пишатися колеги, рідні друзі, якою може пишатися місто.